решение о создании республиканского добровольческого отряда было принято в июне месяце. И к концу июля нас уже было под 100 человек. Нас отправили на полигон, называется он Кадамовский. Вот, 4 дня подготовки, и после этого всем составом мы поехали в зону специальной военной операции в Харьковскую область, где нас присоединили к второму отряду «Барс». Ну, из 100 человек, которых отправили с Кадамовского полигона, якутян было 90. Мы занимали позиции в 3 населенных пунктах. Это Макарова, Суповка и Токаревка-2. Но эти 3 направления были основные. Стояли мы в 20 километрах от города Харькова со стороны Белгорода. До позиции укропов у нас расстояние начиналось от 300 метров. То есть мы друг друга прямой видимости наблюдали. Они нас, мы их. Вот. Но у них основной метод ведения войны была как бы артиллерия. То есть нас долбили артиллерией, гаубицы, ну и иногда танки выходили, прямой наводкой работали. Для меня, как командира отряда «Батур», самое тяжелое было это нести ответственность за каждого своего бойца. И тяжелее очень, когда вот, теряешь своих бойцов. Ты просто кусок сердца вырываешь. Вот это самое тяжелое для командира. Из якутян за 3 месяца у нас погибло 8 человек. Из них первый погибший у нас, это вот в том направлении, вот как раз где мы стояли, он получил тяжелое ранение, он попал в госпиталь и впоследствии там скончался. А еще 7 бойцов, которых мы потеряли за 1 день, это была самая тяжелая кровавая битва с нашими врагами. Это случилось 24 сентября. В чести моих земляков все наши бойцы стояли очень стойко, твердо, храбро. Они даже не жалели своей жизни, и мы врага остановили, хотя он нас превосходил 4-5 раз. Поэтому тем бойцам, которые сейчас поедут в зону специальной военной операции, надо очень-очень тщательно готовиться, быть готовым ко всему. И наши бойцы, благодарят всех наших земляков, волонтеров, правительства нашего главы Арсена Сергеевича за поддержку колоссальную, могу сказать. Потому что нас снабжали постоянно прицелами, тепловизорами, одеждой, амуницией, даже машины давали. Вот. Письма, посылки родных привозили. Знаете, вот такую поддержку на передовой, когда получаешь письмо, это просто очень помогает. Не хочу подобрать слово «забыться», а отвлечься можно, снять какой-то груз. Вот. И эта помощь мы чувствовали каждый день. На родине постараюсь отдохнуть и выспаться, первое дело. А потом уже поправить здоровье. И уже, думаю, вплотную заняться, помогать тем нашим
защитникам Отечества, которые будут уходить в зону специальной военной операции. Лучше их подготавливать, лучше их смотреть за их амуницией, чтобы они как больше знали о методах войны, о нашем противнике и всяким военным хитростям.